Представляем вам плодовый питомник ЛПХ «Макаревич», известный на Дальнем Востоке по выращиванию посадочного материала плодово-ягодных культур и винограда. На площади 5 гектаров отобраны лучшие рейнированные и интродуцированные сорта, прошедшие многолетнюю апробацию в научных учреждениях. Собранная за 17 лет коллекция сейчас позволяет производить более 200 сортов плодово-ягодных культур и винограда, которые могут составить основу любого сада. Питомник находится вдалеке от оживленных трасс Уссурийска, в экологически чистом районе возле села Заречное. Это самый центр Приморского края, юго-восточная часть раздольно-ханкайской низменности. Благодаря умелому и грамотному подходу в организации процесса в питомнике созданы благоприятные условия для выращивания плодово-ягодных культур и винограда. Приморский край считается зоной рискового земледелия. Зимы здесь холодные и затяжные, а лето с ливневыми дождями. Такая погода обусловлена муссонным климатом. Этому способствует близость Японского моря, а также Тихого океана. В начале осени, когда муссоны ослабевают, возвращается ясная теплая погода. Весна поздняя, ветреная. Тяжелые климатические условия позволяют отбирать для размножения устойчивые к неблагоприятным условиям сорта и виды растений, отличающиеся при этом высокими потребительскими качествами. В питомнике проводится работа по испытанию плодовых и ягодных культур, привлекаемых к размножению из других регионов. Общая площадь питомника составляет 5 гектаров, на которой находятся маточно-черенковые и подвойные сады, ягодный питомник, виноградник, теплицы для зеленого черенкования, поля размножения саженцев. На сегодняшний день питомник насчитывает более 1500 маточных растений и занимается размножением всего ассортимента традиционных садовых культур. Успешному выращиванию качественного посадочного материала и поиска лучших сортов помогает сотрудничество с научными исследовательскими институтами и питомниками России. Налажено сотрудничество с зарубежными коллегами из Китая, Японии и США. Питомник специализируется на производстве посадочного материала садоводом-дачником. Для их обучения реализуется программа «Успешный садовод». В 2007 году в свет вышло первое справочное издание. Оно познакомило садоводов с ассортиментом саженцев и правилами по их выращиванию. В основу статьи легли рекомендации и труды дальневосточных ученых и практический опыт, накопленный приморскими садоводами. Справочник завоевал большую популярность среди садоводов, и на сегодняшний день готовится к выходу его 9-е издание. Статьи по агротехнике и проводимых мероприятиях печатаются в журнале «Сады и огороды Приморья», с которым питомник активно сотрудничает. В питомнике в течение сезона регулярно организуются мастер-классы по выращиванию плодово-ягодных культур и винограда. На практические занятия, проходящие в поле, приезжают садоводы-любители со всего Дальнего Востока. Особой популярностью пользуются дни открытых дверей. Ученые, питомниководы и садоводы-опытники активно принимают участие в проведении этих мероприятий. На сайте питомника работает Дальневосточный форум виноградарей и садоводов. Более 500 человек являются активными участниками, спрашивают совета, делятся своим опытом. Высокое качество посадочного материала и реализация учебных программ являются залогом успешной работы питомника.